Ну, а я yeah, no, yeah. же, я, высота укладки вставать. А я хотел метров. метра? А как подниматься на три метра человек? Ну, так я говорю, что тут, что, тут был проход, что была техника, понимаете, да? Что, что тут не было колонны, смотрите, что вы на расстоянии, поняли? Что тут у вас колонна, так вас никто не проедет. А можно с этим Можно? Подожди, сейчас, давай далее. После того, что у нас, сберегаю, чаще, покажу иначе. Несемо сюди, а чо аж сюди? Далеко, так, да. мені теж не подобається. Далеко. То тобто есть ти в принципі, ти пішта була возле окна поставити. Ясно? Да? Поняли? Хорошо, що це? Піддон біля цього? тут чоловік, Помните, говорила, стоїть мало місця. Поставь хоча б метр там двадцять, хоча б. Добре? Хорошо? Так, потім тут візок має бути, тому що этот візок поставиш сюди. А я рисую. Еще, еще, еще. Я вот так вот. Хорошо, например, сюда и повезли его куда? Опять стеллаж. Сюда. Неудобно. Неудобно. Ну как-то да. Лучше типа раз, отсюда. Хорошо? Так, далее давай. Все нормально. Девочки, все понимают, да? Да. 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 Дальше, мать, вход? То есть вы, вы как бы думаете? Зашли. Э, Премальник сидит. А что он сидит спиной? Можно узнать. То есть там муза возят, а он ну, да, завозите, завозите. То есть его краще бы повернуть, <глус> <глус> <downhill> хорошо? Note, Теперь Bistola. далее. Тут для него, да, ему только бедному надо как-то будет. То же самое, пидоны. А что ты такую сделала форму какую-то необычную? А <глус> Что-то может быть, видите, в реальном цеху может быть что-то завгодно. Це зрозуміти, що це може бути без питань. Але якщо ми проєктуємо, то краще, щоб це були. да, жила ну хорошо, тобто ви можете де угодно обрізати, не тут, отут, от, ясно? Три Тріпідона, смотри, ось здесь не предіт тележка. То дивіться, оця віця не дозволяє проїхати піддону з. Поняли, так? Да? 2 метра, да, хотя да, бы хоча б 2 метра Теперь тебе более, смотри, тут ткань возят А тут несут ее распаковывать Перекрещивание грузопотоков uh -huh. Это ошибка, uh -huh. вы поняли? Такого быть не должно, все разумеют? Uh -huh. yeah. Доброе. потом распаковали И потом куда? Ее на стеллажи, не, почему? Сюда uh -huh. То есть этот сюда везет Этот сюда, этот, короче Отсюда туда, у тебя тут как бы плохо Ну вот тут у тебя, смотри, футбольное поле да. Поле. Поняли? Ага. Хорошо. Стеллаж, да. Стеллаж. Да. стеллаж, не, ну, понимаешь, тут у него не прят, а зато тут у нее, понимаешь? А, у ну. меня тут нормально. Да, нормально. А что это такое, что вот это вот у тебя три так а разбито? Это неправильно. Значит, я делаешь знаю, нормально, да, хорошо? Чтобы не хорошо. Там и, девочки, значит, ставим его далеко от этого. От Помните, окон. от окон, договорились? говорились, mm -hmm. Что это за полочки? Можно узнать? А я хотела сказать, у нас пол, э, стеллажи полочками, то есть, они там 3 на 4, и 2, 1 на 4. Это для чего хранение? Общем, так у вас? Мои бутылки, это и это, все в одном стеллаже. какой у нее. Все. Значит, это, видите, то есть вы на одном стеллаже храните, к примеру, здесь, там, образно говоря, да, например, распакованную, здесь, там, промеренную, разбракованную, поняли, да? И здесь скомплектованную в настилы. Понятно? Вы поняли? Ну, это все, на самом деле, один стеллаж. Хорошо. Можете разбить его на два. Можете сделать его, помните, как я вам говорила, Вот так. Тогда mm -hmm. у вас будет ездить техника работать в, два, в двух направлениях. Mm -hmm. А вот, вот, так вот можно делать? Покажи. Вот так. Можно. Только у тебя тут, смотри, какая, у тебя тут рулон будет торчать mm ну, да, твоего ой. стеллажа. Ты поняла, в чем вопрос? Понял? Разверни его. Да, и у тебя, смотри, у тебя зато, тот тут, понимаешь, он будет до, твоего стеллажа, он будет туда бросаться, наш на рулон, затем съезжать, Ты поняла? Я его очень большой раз... Ну Я да, не вы должен... поняли? Да, он Да. Какой? Например, такой. Да, да. ребята, как, как это? Как, как, как хотите чтобы... такой? Хотите типа с вилочками, как угодно. Ага. Это ну это вилочки, это для поддонов, ага. Вы поняли, чтобы поднимать. Хорошо? А ну тут поддоны, где проймальник? А проймальник бедный, аж где-то далеко. И ну, хорошо. Только, смотри, плохо, что вот тут вот. То есть, как бы, ну, где-то на расстоянии типа отодвинь его. Ага. Ясно, mm -hmm. потому что за ним надо заехать и сюда положить какую-то ткань неудобно. Тут тут техника не это хорошо, mm -hmm. Mm -hmm. не развернется. Mm -hmm. Ясно? Mm -hmm. Да. Тут возле, наоборот, убрала от окна. Чуть, ты убрала в темноту. А, в Темноте. Надо. На я сказала к свету. Mm -hmm. А тут у тебя тут у тебя типа проход, да? Yeah. А как? Где у тебя выход здесь? Вот, вот. То есть, смотри, грубо говоря, заезжаем. Это где распаковываем? Где, вот выход, и вот где вот распаковываем? здесь? Да. Распаковали. Куда кладем? Где стеллаж? Вот. вот сюда. Со стеллажа пример разбраковка. С примером разбраковки на стеллаж. И куда дальше? Комп... Где, у тебя, у тебя вот это комплектование? Да. Вот Отделим комнатку какую-то. Так, А это что, вот. не стеллаж? Это пидон. Смотри, что у тебя получается. У тебя отсюда в стеллаж и отсюда тоже в стеллаж. Видишь, uh -huh. что получается и когда да а где у тебя что у тебя тут за выход вот тут вот у тебя девочки, вот тут вот на... на этих станках тут стоит всегда визок uh -huh. тут тут всегда вокруг них надо чтобы место было mm -hmm. или